Вылучение в команде Маяк, Руслан. Очернашка, подножка, да, Руслан? Нет, ничего не было. Не было ничего. А вы потом ключичкой так было? Потому что он сам он просто падает. Но вы после свистка уже там клюшечкой так чуть-чуть. Капельку так. По-дружески, да? По-дружески. Хорошо. Так, кидание. 8 минут до конца первого периода. Второе вылучение в сегодняшней игре. Оба в команде вылучения в команде Маяк. Сам падает, говорит Руслан. Девять дякую, подобаек. Подсыпьте, подсыпьте, трохи. Ваши глядачи добавляются к нам. Увага! Евген! 7.34, говоримся. Валентины. 10, вау! Десяточка красиво смотрится. Дякую. Так, ну и тут у нас раскладка. Сам Все. упал. Да Сам упал. Но не совсем там. Он пытался не падать, а там что-то еще потом мы пытаемся увидеть. Вау, 11. 7, 16, 35 секунд. Ну да, пытаемся увидеть, но за вами не усмотрим тут. Руслан, вам лучше, легче где играть? В какой команде? Вот интереснее. Мне легче играть с правым нападением правом С А сейчас вы играете Там. где? Сейчас в центре? Ну, в маяке Интересно играть, прикольно? Очень интересно. Очень интересно. И очень прикольно. Особенно, когда вы игрываете, забиваете. Правда? Так, пять секунд. Валентины! Валентины! подойдите, ну, закройте двери. Ну, что вы? Мы просим же вам. Ну, вы же помощник. Увага, Руслан Осинашко! Перекладина, боже мой! Как он хорошо вписался в игру, но но это невероятно. Интервью будет красивое и интересное. Посмотрите еще.